Вот он есть. Влево, справа такой. Но в 3 сервисных центрах мне сказали, что у меня с подшипником все в порядке. Так, ну как бы, да заменить его, блин, в баню. За эти 6 тысяч переживать, что ли? Вот сейчас так вот покрутил у руля. Вот он. Вот опять этот звук появился. Вот такой раз. Вот он. Вот это этот звук. Заметьте. Поеду прокачусь. Она такая, давай вместе прокатимся. Как сильно опять звук пошел. Ё-моё. Очень сильно, реально сильно. Вообще сильно. Чувствуешь? Вообще как сильно. Заметьте, было тихо, сейчас вообще невозможно ехать. Я вот такой эффект замечаю. Не, ну гул пошел нереальный. Ребята, подтвердите, подшипники, да? Вернее, бросил просто педали газа. Идем, рекуперируем. Сейчас тоже это видео выпущу, скину своему механику. Потому что он мне говорит, не надо правый подшипник менять. Ну, пусть посмотрит эту запись. Ну все, дальше уже вырубаю запись, смысла нет, уже покажу, когда приеду в гараж.